Продолжаем. Четвертая миссия. Военный завод. А вот это будет интересненько. Тут уже три основных задания. Уничтожить печь. Чтобы производить оборудование для Кракена и немецкой военной машины, уничтожьте печь, чтобы остановить производство. О, что-то по навыкам можно вкачать. Сложная триангуляция, быстрая ловушка. Вот уже будет один кружок полностью вкачан. Чётенько. Послужной список. Шевроны, медали. Ладно. То я уже как-нибудь потом сам посмотрю. Поехали. The summit of Beaumont Saint-Denis revealed that Operation Kraken is some kind of Nazi superweapon. Construction and development appears to be spread over multiple sites. Somewhere in France is a facility where they're conducting advanced propulsion and weapons testing. Its location is unknown, but the resistance know the countryside better than anyone, and are confident they can find it. Additionally, the Kriegsmarines are preparing a field test of some kind of prototype in the English Channel. First, we're going to strike Operation Kraken's key production line at a factory in Marchesac. I'm regrouping with the Resistance and the US Rangers there. If we act quickly, we have a chance to stop Operation Kraken before it's too late. Так, я что-то неправильно понял, или мы будем сейчас вместе бегать? Carl hits the factory. I prep the boat to Guernsey. Marie recons the countryside to find this research facility. В поисках исследовательного комплекса. Agreed. We? Like hell it is. Our mission is complete. We've done our job and paid the price. We have our orders to return to England, and SOE promised to get it done, and I expect you to honor that commitment. Look, I'm sorry about your men, but... But nothing. I was told your outfit was professional. But Fairburn, who, don't forget, is the reason we're stuck here in the first place, waltzes in with week-old intel, and you drop everything to help him, what, chase rumors? I'm not the bad guy here. If you need to blame someone, blame the Nazis. Hey, who the hell do you think you are? Just a soldier. Like you. No, not like me. No, sir. I follow orders. I go where I'm told. I do what I am told. Operation Kraken could win the Nazis the war. We have more information than London does, and every second we waste following protocol helps the enemy. Что-то этот дядька много себе позволяет. This war should make you want to fight more, not less. The great Carl Fairburn. Gonna win the war single-handed, even if it gets everyone else killed. You're a dangerous, insubordinate glory hound! If you keep this up, the whole town's going to hear you. You can help or you can get out of my way. Your choice. Да нахера не надо. We're out of here. We can't persuade you to stay and help. Orders are orders. Very well. Ну и мандруй, блин. I said I'd get you back to Blighty in a while, but we'll lose the tide if we don't leave right now. I'll lead the way. Так, дамочка, блин, я и без него справлюсь. Once you've dealt with the factory, meet me tomorrow night. I'll get you to Guernsey by hook or by crook. I'll be there. It's a good job you like working alone, Monsieur Shadow. Hello, Monsieur Shadow. Так, все, за дело. Работает тут по горло. Сопротивление отметило ключевые уязвимые места в этой зоне. Осмотреть сталелитейный завод. Обыскать транспортный склад и
Эрлих должен встретиться со штурмбанфюрером Штрекенбахом возле склада. Hey, sniper, take one of these. It should help you take something out. Опа, крыса-бомба, ничего себе. А где она? Шумовая приманка даже появилась. Мина нажимного действия, Теллер мина. Такая. Странно. Наверное, не хватает места в инвентаре. Потому что крысу бомбу поднял, а ее нету. А эту штучку я бы хотел попробовать. Эрлих. SOE want him dead too. His bad intel's finally caught up with him. Давай не будем никого с собой брать. I can get over the river by the dam, but it's exposed. Might have other choices. Should do some recon. А, да, тут их немало. Мне бы вот так сюда попасть, наверное, надо. Или как-то вот так через реку. Another way into the factory? Whatever I do, better keep it quiet. I don't want to raise the alarm just yet. Блин, тут прям сам этот наш персонаж говорит не шуметь. Окей. Так, мне кажется, увидят, если я сейчас подъеду по тросу.
куда, интересно, сейчас этот дядька дойдет? А если я так пройду? Ты что, сюда собрался? Придурочный, сука. Минус очечко. Вот все. Все чисто. Да. Так себе маневр. Так надо, он мешал. Интересно, он всплывет или нет? Не буду тратить на это время и ждать. I'm in. Time to go to work.
Got to take out the factory, then find the Kraken shipping manifest. All in a nice work. А что, что так, что здесь есть? Прям подо мной. Воздушная разведка рекомендует это место для высадки перед началом задания. И что сделать? Хотя стоп, там какие-то документики могли быть. Убить Эрлиха с помощью крысы-бомбы. Фугасная мина. Мина-приманка. Мина-приманка. Сброс груза. Блин, там есть флаг со свастикой. И там, скорее всего, будет красная метка, этот тип. Пока тут недалеко, я думаю, туда и схожу. Сейчас, водички. Сучка, уже тут есть кто-то. Ага, вижу. Блин, еще так потемки, они в такой темной форме, их, конечно, тяжело всех различать здесь. А, так ты прям сюда идешь, да? А, давай, еще трошечки. Тут тебя я оставлю. Снайпер. Мне бы сейчас какой-нибудь самолет или поезд, чтобы рядом проезжал. Их там, сука, двое на вышке. Что с ними делать-то, а? Мне туда однозначно нужно пройти.
Так, сохранюсь. Ну, первый точно снайпер. Это случайно не тот дядька был, которого мне вальнуть нужно было? Ух ты, ёшкин кот. Блин. Мне-то надо было его с помощью крыса-бомбы убить. Правильно? Да. Их отвлечь. It's time to move. Что за прикол? Там бакает, а сюда палят. Это они что, прикалываются, что ли? Ладно, последний раз пробую эту шумовую приманку. Так как они палят мое местоположение, если я бросил туда ее? Это либо я что-то не понимаю, либо она как-то рагульно работает. Короче, берем по старинке обычную бутылку. Was war
Скорее бы выпить пиво. Sides off against the middle. Time to put a stop to that. Oh, nice. Бляха, меня тут увидит. Фух. Да я понимаю, что прожектор освещает меня и делает легкой мишенью. А как его потушить? Я его потушить не могу. Так, несчастный случай организован.
Ну чё тебя сюда несёт? Так, ну все, я поставил ловушку. Ну, сука. Shipping manifest should be in here. With any luck, it'll lead me straight to the Kraken test site. Так, еще раз ловушку поставил. Только, блин, на какую из них надо ставить? Наверное, лучше на эту. Так, он увидел труп, но не увидел, кто стрелял, я ничего не слышал. Я не понимаю, почему красный пропал. Entweder verstecken die Biester sich, oder ich erledige sie doch.
schneller, als sie sich vermehren können. Тренда, бляха. Еще, оказывается, не каждого можно и это самое вручную вольнуть. Появился. Интересно, что здесь я вижу его, а на мапе не вижу. Ступай сюда, идет. Ладно. Все, я упустил сохранение. Не получилось. Убить это с помощью крысы. Shipping manifest should be in here. If any luck, it'll lead me straight to the Kraken test site. Nice. Валить. Хорошо.
Safe combination number. Good. В кабинете начальника. Надо код. Тупое решение было его с такого расстояния валить. Safe combination number. Good. This will save me some trouble. Ух, успел. Think I've grabbed all I can. That must be where they keep the Kraken manifests. Отлично. I know where to start on Guernsey. Двигаемся дальше. Got the manifest, but the job's not done until this factory is put out of production. Ой. Так, водички попил. Пистолетик зарядил. Единственное, я не понимаю, блин, нахрена 8 зарядов в обойме, если он все равно стреляет по одной штучке. Так, тут ничего ценного нету. Ну, прости, друг. Тут просто была хорошая возможность. Никого нету. А ты тут стоишь. А вдруг потом в неудобный для меня момент ты тревогу поднимешь.
А так в вагончике себе поотдыхаешь немножко. Как в эту консервную банку залезть? А, блин, для дураков на карте видно вход. Ну, хоть раз попробуй этой штукой. А, это надо для того, чтобы поднять шумиху и выстрела не было слышно. Эту сладкую парочку твикс на входе ликвидировали. Как раз нормально бахкает этот самый генератор. That blast furnace. That's the heart of the production process. Not for much longer. Это ненадолго. Какая сложность? А, элитный снайпер. То что-то как-то мне аж показалось, что вдруг. Сложность поднизилась, что-то как-то легко пока идет все. Тут прям как жерло какое-то. Изучить печь прям надо. Да что там думать, внутрь гранат с задержкой покидать и все. У меня же как раз он есть вот такие по 30 секунд с таймером. Перегрузить печь. Okay. Это типа один вентиль, а где второй? Я ж правильно понял, да?
Надо найти второй вентиль. Блин, я тут был. Ёшки-матрёшки, чуть не сдох. Кто меня видел? Уродец тупой. Так, по-быстрому, по-быстрому загружаюсь. Was du meinst, dieser ganze Unsinn, was zu überwachen, das war schon mal.
Эти стоят там, зефирку жарят, смотри. Ой. Ладно, хрен с ним. Бляха, у меня заряда-то нету. Эти падлы палят. Их вообще не колышет, что там бутылка разбилась. Давай, поднимайся, бегом, бегом, бегом. Да давай, да что ты за идиот такой? Дебилоид нахрен. Да пошли в очко. Все, никто мне больше не мешает. Не, ну ты, конечно, кадр, бляха. Уничтожить награбительную трубу. А, мне нужно.
Все, чтоб ты не мучился, бедный, тут они искал меня. Теперь спокойненько. Ищу вторую трубу, блин, ищу мину. Мину нашел. Теперь осталось найти второй вентиль. Один был сверху, второй, я думал, будет где-то снизу, но снизу его не было. Снизу трубу надо взорвать одну. Может, типа на выходе где-то труба? Ах ты, ничего себе, тут это прям ход какой-то потайной. Что такое? Есть. Я заряд не установил. Чтоб тебя. Надо было сначала, наверное, уничтожить эту нагнетательную трубу, а потом уже перегружать печь. Тогда бы, наверное, полноценно выполнилась задача. Для чего надо осмотреть завод? Повредив кран над конвейером, можно парализовать работу всего предприятия. Кран.
А что ты там время высматривал? Сейчас у нас 8:05. Где Тренди? Вообще по херу пацанам, они там про сестру чью-то базарят. Так, я хочу в трубу. Не знаю, есть ли в этом смысл, конечно. Но тут вроде как безопасно. Давай, назад, ну вылезь назад. Сука, я только возвращаюсь.
Зря я в эту трубу вообще лез, получается. Ух ты. Ну тут производство, это нормально. Ненормально. Такие звуки, получается, слышат. Ну ладно. Блин, на вышке один хрен. И тут стоит на входе. Кто-нибудь подумал, как я должен пройти тут незаметно, а? Так, но выстрел это еще ничего не значит. Че сюда бежать, блин? Бляха, много их тут. А есть другой путь какой-нибудь? Например, этот. Ну чё тебя несёт сюда? Hat er einen Durchschuss von einem
Зачем, интересно, его минировать? И тут тоже. А для чего их минировать? А, потому что эту бронемашину, походу, по-другому не взорвешь. Так, минус сирена. Factory makes its own high quality steel. I need to do something about that smelter. Никто ничего не слышал, все чисто. Так. Минус одна подлюка. Там по заданию повредить плавильный чан. А легко. They've left the smelting pot in its maintenance position, right over the furnace. Нет, так не пойдет.
They've left the smelting pot in its maintenance position, right over the furnace. Никто ничего не слышал, не ври. Ой-ой-ой, сейчас что будет? Далеко там вообще бежать? Там вроде и недалеко. Нормально так на самом деле, через всю базу прошлепать надо. Так, уже немножко осталось. Там никого, там никого. Блин, я думал, это немец стоит. Какие-то баллоны. Получается все. Приятная, конечно, миссия, все получилось. Allies of the OSS are backing Sullivan's demand for Fairburn's immediate recall. Dieser verdammte Schatten, wie ist das nur möglich? Ist allein!
Sollen wir den Prototypen verlegen? Und wie erkläre ich das unseren ausländischen Kollegen? Nein, wir zeigen keine Schwäche. Die Vorführung läuft wie geplant weiter. Wie geplant weiter. А чё? А какая дополнительная задача не была выполнена? Я всё, что на карте было, всё выполнил. Ну такое. Очки за скрытность 12, обнаружены дела 11. Так, ну на этом все. До следующей миссии. Бэ-бэ.